В настоящее время наша страна переживает очень противоречивый и судьбоносный период своей истории. Вновь воссозданная многопартийность, свобода вероисповедания, слово и печать открывают широкие возможности для самореализации человеческой личности, как в обыденной, так и в политической сфере. Однако наряду с открывшимися возможностями перед каспийчанами, как и перед россиянами, возник ряд трудноразрешимых проблем. Гораздо проще и легче было раньше политическое устройство нашего государства. Одна партия, один лидер, единственная идеологическая схема. А сейчас многопартийность. В нашем городе, по данным территориальной избирательной комиссии, функционируют семь отделений политических партий. На территории городского округа город Каспийск, по нашим данным, имеющимся сведениям у территориальной избирательной комиссии, действует семь местных отделений политической партии. Перечислить вам стоит, наверное, да? Это местное отделение политической партии «Единая Россия», местное отделение политической партии «Коммунистическая партия Российской Федерации», Патриоты России, местное отделение, местное отделение партии ⁇ Либерально-демократическая партия России ⁇ партия ⁇ Значит, Правое Дело ⁇ Города России и местное отделение политической партии ⁇ Справедливая Россия ⁇ к сожалению, из всех вышеперечисленных политических партий наши горожане в основном знают лишь о работе трех местных отделений политических партий. Это Единая Россия, Коммунистическая партия Российской Федерации, Патриоты России. Остальные же начинают активизироваться лишь к началу проведения выборов. И как результат пассивные работы последние во время выборов получают наименьшее число голосов. Объясните мне, почему о работе партии Единая Россия знают буквально чуть ли не каждый ребенок. А вот почему нет вот никаких известий о работе других политических партий? С чем это связано? Ну, вы знаете, по моему мнению, над этим вопросом я еще говорила, когда проходили выборные кампании 2010 -го года, 2011, 2012, -го, -го, начиная с выборов муниципальных, региональных и федеральных, всегда акцентировала внимание на то, что политические партии почему-то оживляются только в период проведения выборов или референдумы, если таковые есть, а в другой период они умалчиваются, вообще их о деятельности. Вот вы сами говорите, вы ничего не слышите. Так же, как и мы, как избирательная комиссия, как органы местного управления. В этой непростой ситуации людям старшего поколения затруднительно осознать сложившуюся политическую систему общества. Но не только взрослым людям нелегко сориентироваться в этом многоцветии партий и движений. Тем более, что о существовании многих общественных политических объединений население узнает чуть ли не за день до выборов. Молодежь находится в еще более противоречивом положении. Молодым людям зачастую приходится путем поисков, проб и ошибок находить для себя приемлемый вариант для достижения цели в соответствии со Сложившимся стереотипом политического лидера. Очень часто бывает так, что избиратель не хочет идти на выборы, равнодушно ожидая, кто же окажется у власти. Он говорит, что его один голос ничего не решает. Такая всеобщая пассивность, гражданское бездействие могут привести к возможности легкого манипулирования ситуацией в стране со стороны наиболее коррумпированных политических кругов. В чем, если бы эти все партии активно работали бы как партии Единой России? Во-первых, я считаю, что все органы государственной власти, местного управления, общественные организации, к которым относятся политические партии, все мы направлены на то, чтобы горожанам, всем людям жилось хорошо. Именно вот социальная направленность этих органов, она очевидна. И я считаю, что в взаимодействии с органами местного самоуправления политические партии, как общественные объединения, могут достичь определенных результатов для того, чтобы в городе стало еще лучше, чтобы решить какие-то социальные проблемы, которые волнуют горожан. На сегодня они есть, идеально жить невозможно. И в нашем городе есть проблемы, которые требуют решения от всех вместе сил, объединения всех сил. Не зря говорят сила в единстве. Наверное, вот это единство и должно быть, которое сплотить нас вот именно в решении социальных проблем города и каких-то других. Неотъемлемой частью политической системы современного демократического общества являются политические партии. Не являясь непосредственными носителями государственной власти, они являются важным элементом гражданского общества, выполняют функции посредников между государством и обществом, реализуют интересы граждан в сфере государственной жизни. Потому председатель территориальной избирательной комиссии города Каспийск Лина Перцева призывает руководителей всех существующих местных отделений политических партий активизировать свою работу с населением. Просто хотел еще раз привлечь внимание руководителей местных отделений политической партии к этой проблеме. Я уже утром сегодня сказал на совещании, что выборы 2015 года начинаются уже сегодня, а вообще они должны были начаться с того периода 2010 года, когда мы выбрали вот это действующий состав депутатов, именно с того времени должны партии работать с избирателями. Но, увы, не всегда так в жизни получается, поэтому хотела бы я хотя бы, вот, чтобы с этого периода наши политические партии, объявились, дали о себе знать, пришли хоть как в администрацию города, к нам в территориальную избирательную комиссию, сказали, где они располагаются, какие у них планы, какие мероприятия, которые они будут проводить с избирателями в течение вот, до конца года и в новом году. И через средства массовой информации хотя бы выступили со своими предложениями, какими-то намерениями, чтобы люди могли знать, что у нас на территории города действительно эти политические партии существуют не на бумаге, а имеют Намерение действовать и буду действовать. Айша Камалова, Магомед Магомедов, Рабодан Крутаев, телекомпания Тбс списк.